Все начиналось совершенно обычно. Вечер, я загрузил белье в стиральную машинку, насыпал порошок, выбрал привычный режим. Тихий щелчок, затем мягкое урчание мотора, знакомый звук, который всегда действовал почти успокаивающе. Я зевнул, ушел на пару минут в комнату и даже успел налить себе чаю. Но вдруг снизу донесся глухой гул, такой, словно где-то рядом заводили трактор. Я сначала подумал, что соседи решили сверлить ночью, но звук становился все громче и тревожнее. Войдя на кухню, я замер, моя стиральная машинка тряслась, прыгала и буквально билась о стену, как будто в ней завелся дикий зверь. Металлический корпус вибрировал так сильно, что от каждого удара звенела посуда в шкафу. Пол под ногами ходил ходуном, и мне показалось, что техника вот-вот прорвет плитку и уйдет в подвал. Из дверцы, которая едва держалась на защелке, начала сочиться пена, быстро расползаясь белыми облаками по полу. «Стоять!» — закричал я и рванулся к ней. Я вцепился обеими руками в ее бок, но машинка вырывалась, дергалась и била меня вибрацией, словно сердце бешеного зверя колотилось внутри. Корпус гудел так, будто я держал мотор самолета. Каждый ее рывок едва не опрокидывал меня наполовину. Я упирался ногами в скользкие плитки, чувствуя, как подошвы скользят по пене. На секунду мне показалось, что это не бытовая техника, а оживший механизм, решивший отомстить человечеству за вечные стирки. Но отпускать ее было нельзя, если я сдамся, кухня превратится в поле боя. Я прижался всем телом к ее боку, едва удерживая равновесие, и почти отчаянно крикнул снова. «Стоять!» — говорю. И именно в этот момент наш дикий танец только начинался. Она дернулась так резко, что мои руки едва не соскользнули. Машинка не просто тряслась, она рванула вперед, будто пыталась вырваться на свободу. Я шагнул вслед за ней и едва удержался, чтобы не рухнуть прямо в мыльную пену, которая уже покрывала пол толстым скользким слоем. Теперь все это больше напоминало не борьбу, а какой-то дикий танец. Я поймал ритм ее ударов и понял, если сопротивляться, она просто сметет меня. Но если подстроиться, может, получится выдержать. Я сделал шаг в такт ее рывку, потом второй, и уже кружился вместе с ней по кухне, как партнер в безумном вальсе. «Ну что, танго захотелось», — выдохнул я, стискивая зубы и держась изо всех сил. Машинка отвечала ударами. Она то резко тянула меня к стене, то увлекала вперед, будто проверяя, смогу ли я выдержать темп. Мой голос тонул в грохоте барабана, который бил так громко, что весь дом, казалось, дрожал вместе с нами. Я подскальзывался на пене, хватался то за верхнюю крышку, то за ручку дверцы. Каждый раз, когда мне казалось, что я падаю, машинка делала новый рывок и буквально ставила меня на ноги. Мы кружились, оставляя белые разводы и мокрые следы, словно следы танцоров на старом паркете. Лампочка под потолком мигала, посуда в шкафах дребезжала, а шум сливался в какую-то неистовую мелодию. В какой-то момент я поймал себя на мысли, что уже не борюсь. Я двигаюсь вместе с ней, следую за ее ритмом. Она ведет, я подчиняюсь. И чем дольше длился этот безумный танец, тем сильнее я чувствовал, это не хаос, а настоящая музыка. Мы танцевали, словно на балу, только партнершей моей была бешеная стиральная машинка. Наш танец, грохочущий и дикий, невозможно было не услышать. Грохот барабана, скрип стенок, звон посуды, все это разносилось по подъезду, словно кто-то устроил в моей кухне рок-концерт. И вот уже в щелку двери показалась любопытная соседка тетя Нина, всегда готовая к сплетням. «Господи помилуй», — перекрестилась она, — «он с машинкой дерется». Через минуту в коридоре столпились еще несколько жильцов. Кто-то из молодых сразу вытащил телефон и начал снимать происходящее. Я услышал смешки и комментарии. «Глянь, Петрович танцует», — сказал один, — «да это ж почти как танцы со звездами, только звезда тут железная». «Эй, держись, не отпускай ее», — крикнул другой. Я краснел, но отпускать бешеную партнершу не решался. Машинка ревела, прыгала и тянула меня за собой, будто хотела доказать толпе, что именно она главная в этом дуэте. Соседи аплодировали, свистели, кто-то даже засмеялся так громко, что я едва не потерял концентрацию.
«Танго!» — выкрикнула тетя Нина, размахивая руками, словно дирижер, «пусть будет танго!» Я скользил по полу, хватался за корпус, а машинка рвала вперед, не обращая внимания на зрителей. Я чувствовал, как силы покидают меня, руки дрожали, дыхание сбивалось, футболка уже промокла от пота и мыльных брызг. Публика же только раззадоривалась. Смех, аплодисменты, подбодривающие возгласы сливались в единый хор. Мне казалось, что это уже не моя кухня, а настоящая сцена, где зрители требуют продолжения. Машинка будто чувствовала это, ее рывки становились все резче, ритм быстрее. И тогда я понял, если не остановлю ее сейчас, то она поведет наш танец прямо за пределы квартиры, и публика последует за нами. Наш танец, грохочущий и дикий, невозможно было не услышать. Грохот барабана, скрип стенок, звон посуды — все это разносилось по подъезду, словно кто-то устроил в моей кухне рок-концерт. И вот уже в щелку двери показалась любопытная соседка тетя Нина, всегда готовая к сплетням. «Господи помилуй», — перекрестилась она, — «он с машинкой дерется». Через минуту в коридоре столпились еще несколько жильцов. Кто-то из молодых сразу вытащил телефон и начал снимать происходящее. Я услышал смешки и комментарии. «Глянь, Петрович танцует», — сказал один. «Да это же почти как танцы со звездами, только звезда тут железная. Эй, держись, не отпускай ее», — крикнул другой. Я краснел, но отпускать бешеную партнершу не решался. Машинка ревела, прыгала и тянула меня за собой, будто хотела доказать толпе, что именно она главная в этом дуэте. Соседи аплодировали, свистели, кто-то даже засмеялся так громко, что я едва не потерял концентрацию. «Танго!» — выкрикнула тетя Нина, размахивая руками, словно дирижер, «пусть будет танго!» Я скользил по полу, хватался за корпус, а машинка рвала вперед, не обращая внимания на зрителей. Я чувствовал, как силы покидают меня, руки дрожали, дыхание сбивалось, футболка уже промокла от пота и мыльных брызг. Публика же только раззадоривалась. Смех, аплодисменты, подбадривающие возгласы сливались в единый хор. Мне казалось, что это уже не моя кухня, а настоящая сцена, где зрители требуют продолжения. Машинка будто чувствовала это, ее рывки становились все резче, ритм быстрее, и тогда я понял, если не остановлю ее сейчас, то она поведет наш танец прямо за пределы квартиры, и публика последует за нами.